Оказывается, я люблю осень. Ведь так приятно вечером сесть у камина, зажечь свечи, пригласить в гости друзей и почитать стихи. Серебра добавит месяц, речка заискрится. Отчего тебе, гармошка, в эту ночь не спится? Что за песню льешь на сердце грустно и красиво? Закручинилась береза, тихо плачет ива. Зря былое поминая, ветер в роще стонет, а любовь во мне, как камень, навсегда утонет. Стынет в поле одиноко старый дуб отшельник. Был зеленый в воскресенье, желтый в понедельник. Стынет в поле одиноко старый дуб отшельник. Был зеленый в воскресенье, желтый в понедельник. Правда? Красивая мелодия, красивые стихи. Присаживайтесь поближе, садитесь поудобнее, наливайте себе чашечку чая и присоединяйтесь к нашему разговору. Сегодня у нас литературная гостиная у нашего камина. Сегодня мы будем говорить о поэзии. Мы работаем в прямом эфире. У меня зовут Ирина Тихановская, а у меня в гостях поэт, мой давний знакомый Дмитрий Дарин. Здравствуйте, Дмитрий. Приветствую. Привет тебе, привет. Я хочу напомнить телефоны нашего прямого эфира. Вы можете спокойно нам сюда звонить, потому что сегодня, во время всего эфира, у нас будет происходить розыгрыш призов. Дмитрий, давайте с вами расскажем, какие призы вы приготовили сюда специально нашим гостям. Ну вот я себе подсказку такую записала. Во-первых, мы учредили приз с вашей помощью за самый добрый вопрос. Что получит тот, кто задаст в эфире самый добрый вопрос? Вот огласите весь список, пожалуйста. Хорошо. Нет, я оглашу, что есть. А вот как их распределять, это уже будете вы, очевидно, как хозяйка, да, хозяйка сегодняшнего прекрасного, теплого каминного зала, нашей гостиной. Итак, я с собой сегодня принес книгу, последнюю по времени, «Осиянная Русь», лирический сборник «Осиянная Русь», диск MP3 с песнями на стихи твоего покорного слуги, тоже «Осиянная Русь» называется. Там много. От Кобзона, Маршал, Пресняков, оба, Надежда Крыгина, народная артистка наша Россия, которая, кстати говоря, видел сегодня по сетям, что она получила почетного гражданина России из рук президента. Поздравляем. Вовремя начала, так сказать, взяла нашу песню. Одного «Соберу Россию по росинке». И Алексей Глызин, и Саша Маршал. И много там накопилось на 2 с чем-то часа. Вот такой диск MP3 тоже будет, так сказать, сегодня подарен. Ну и будут разыграны самые интересные, на мой взгляд, это 2 билета по приглашению на концерт, финальный гала-концерт фестивального движения «Осиянная Русь», конечно же, который будет 2 декабря в Центральном доме журналиста, где у нас, так сказать, главная звезда Василий Пьянов, заслуженный артист России. Русские, народные, казачьи песни. И там будет много, кстати говоря, интереснейших людей. И пианист-виртуоз Сергей Алехин, и невский баритон Сергей Зыков, оперный, потрясающий оперный голос, приедет на этот концерт. Душа русской песни. Лена Бакланова будет исполнять русские народные и не только народные песни. Солист музыкального театра Станиславского Немировича Данченко Павел Щербинин. В общем, ну и Василий Пьянов, и вести концерт будет твой покорный слуга, ну и, конечно, там, так сказать, с поэтическим блоком, естественно, уж я себе это позволю. Очень вкусный будет концерт. Цены на билеты, кстати, недорогие, бутылка водки иногда дороже. Так что, кто заботится о здоровье,
то лучше приходите в пятницу в Центральный дом журналиста. Метро Арбатская. Легко найти. Да. Итак, эти призы вы сможете сегодня выиграть, а потом забрать их на телеканале «Видное ТВ», если зададите самый добрый вопрос, самый быстрый, то есть тому, кто первым позвонит в нашу студию, и самый вкусный вопрос в поэтическом слове, да? В общехудожественном. В общехудожественном слове. Ваши стихи очень лирические. Они такие какие-то вот певучие, нежные. Почему? Почему именно так? Не веселые, не какие-то политические, а именно нежные, про любовь. Я только, с вашего позволения, налью вам чай. Ой, я завсегда. Я чаехлеб, я чай обожаю. И у меня, кстати, дома тоже есть самовар, тоже тульский, есть, ну, в бане, вернее. На свете счастья нет, но есть друзья и баня, как мы вместе с Александром Сергеевичем, так сказать, разрешили эту общественную формулу. Ну, а стихи, они получаются, как каждый пишет, как он дышит, как известно. И вот напевный, вот с чего началась передача, кстати говоря, музыку положил наш общий знакомый, прекрасный композитор Володя Бородин. Вот он сохранил что-то коренное, почвенное, что мне казалось, есть. И как-то по-современному вот это вот выложил. Да. Очень красиво. Да, ну, напевные, да, ну, так, пишется так, да, много напевных. Все-таки песен больше 200 опубликовано. В смысле, написано, опубликовано меньше, конечно, по диску, но написано даже, да, больше, чем 200. И почему? Потому что композитор, видимо, видит там музыку. Если в словах есть музыка, композитор ее извлекает, тогда рождается песня. А если просто текст кто-то заполняет, вот есть там много всяких текстовиков, то это не песня, а так себе поделка. Стихи не пишутся случайно. А у вас? Ну, они рождаются, ну, даже дети не рождаются случайно. То есть случайно вообще ничего не происходит. И все-таки почему лирика? Это вот состояние души, да? Ну, у меня довольно много и гражданской поэзии, и это тоже состояние души. Это состояние сердца, сердечного отношения к окружающей действительности. И чувство протеста есть, или наоборот, чувство восхищения. Какое чувство действительность вызывает? Нужно поэзия. Это, так сказать, реакция. Поэтическая реакция на окружающий мир. А с чего все началось? Это очень банальный вопрос, но вот очень хочется спросить. Я знаю, что у вас, в принципе, непростая история. Ну, история, так сказать, там история-то, в общем-то, никакой особой простой, непростой нет. Просто я хотел бы сказать, что какие-то бытовые вещи, они вряд ли, так сказать, будут интересны. А вот я считаю, что поэт рождается не тогда, когда что-то написал, когда исправил написанное. И в этой связи вот с этого момента где-то вот лет 15 осознанного творчества я могу вспомнить. Я, когда готовилась к этой программе, очень много смотрела в интернете, и видео всевозможного, и наткнулась на очень интересное прочтение ваших стихов. Они как песни, действительно, но звучит музыка, идет необыкновенно красивая картинка, но песня не поется, она читается. Это специально так было придумано? Или это, ну, как бы не нашли певца спеть песню? Почему? Вот расскажите. Это о какой песне речь? В смысле, о каких стихах? А мы сейчас это посмотрим. Ну, у нас готов этот клип, да, и, видимо, у вас очень много такого, а мне вот сегодня было в очень большую диковинку. Так что, уважаемые зрители, все внимание на экран. Мне тоже интересно. Очень красиво. Мы берем обратно Севастополь. Остро режут небо мессера. По ничьей земле бойца к окопу тащит за собою медсестра. Твердь поправ коленками худыми выбивалась из последних сил.
выползая в копоти и дыме из воронок, словно из могил. Школьница, вчерашняя, с косою, не расставшись с куклами вполне, чью-то жизнь нейтральной полосою тащит из войны назло войне. Я напоминаю, у нас в гостях у камина Дмитрий Дарин. Ну, я, собственно, вот про это говорила изложение стихотворения. Расскажите, пожалуйста. Это была такая история, что задумали снять поэтический клип, а не видеоклип. Такое, может То есть это задумка? Кто-то и делал, да, Самом это была задумка, это было с профессиональными камерами сделано, это снимали мы целый день в каком-то парке с многими дублями, в общем, там целое кино. Это, как обычно, на выходе там кажется, что это как-то все просто. И таких было даже сделано 2 в тот день. Но вот мы берем обратно Севастополь. Стихотворение называется «Медсестра». Там не прозвучало продолжение, а там дальше. «Смерть на фронте вовсе некрасива, в обиходе крепкое словцо, но с какой же ангельскую силой светится курносое лицо. Оттого тяжелому солдату медсестра богиня из богинь, не до рая, так до медсанбата донесет из адовых пустынь. Среди нынешних, красивых, хитрых, разных, взгляд мой на людей еще остер. Вижу женщин лишь пустых и праздных, и все реже вижу медсестер». Ну, это не относится, конечно, к нашим зрительницам, это относится, потому что все-таки медсестра для меня это высшее состояние женщины, вообще как личностное состояние. У меня было написано еще, там более печально, но Сергей Петрович Никоненко, народный артист, взял себе это стихотворение в репертуар и попросил меня в конце, говорит, я читаю по-другому, вот, и все-таки, и все реже, не то, что вообще не вижу, и все реже. Вот, давай так исправим, чтобы надежда была. Я говорю, в общем, и я так хотел, пускай будет так вот с надеждой. Потому что у нас русская женщина, это и есть медсестра, самое вот высшее качество женщины в России – это жертвенность ее. И вот к этому хочу поднять я своих слушательниц, вот чтобы это главное они узревали. У нас сорвался звоночек, да? Да, есть? Тогда добрый вечер. Добрый вечер. Мы рады вас выслушать. Пожалуйста. Здравствуйте, Дмитрий. Здравствуйте, Ирина. Добрый Здравствуйте. вечерок. Алло. Алло. Камина у нас проходит. Мне очень... У нас не очень хорошая связь сегодня. Алло. Если вы меня слышите, попробуйте еще разочек набрать номер нашей студии, а мы пока послушаем второй звонок. Добрый вечер. Алло. Да, вы вернулись к нам. Да, здравствуйте. Ой. Понятно, что сегодня я... Ну, даже как обидно. Мы будем засчитывать как самый быстрый. Тем не менее, да, самый быстрый. Вопрос, который не задан. Это Вопрос, который не задан, да, тоже. Засчитывать или нет? Прямой эфир есть прямой эфир. Здесь всякое случается. Тут должно быть фарт, должен быть, да. Без фарта нет приза, да, без везения нет поэзии. Да. Тогда будьте добры, выведите на, пожалуйста, второй звоночек. Алло. Алло. Добрый вечер. Здравствуйте. Мы вас слушаем. Задавайте свой вопрос Дмитрию Дарину. Дмитрий, скажите, пожалуйста, вот в грядущие выходные мы будем отмечать День матери все. Есть ли в вашем репертуаре стихи, посвященные мамам? И вообще, какую роль в вашей жизни занимают мамы и ваша мама? Спасибо. Это вам спасибо за вопрос. Это хорошо насчет репертуара, но я отвечу в несколько другой последовательности. Вот начну с последнего. Когда где-то я давал долгое интервью, там был такой вопрос, ну а вот назовите женщину, которая для вас свет в окошке, и которая для вас значит... Вот долгий был очень большой вопрос, ответ был очень короткий. Мать. Поэтому и не могло не быть, конечно, стихотворения, но стихотворение, оно, понимаете, оно очень тяжелое, оно называется «Руки матери». Его легко найти в интернете,
его нелегко прочитать, его очень нелегко выслушать. Тем более у меня вся поэзия основана на реальных событиях. В России не надо ничего придумывать, Слава. Тут главное слушать, так сказать, как-то записывать, не лениться, прислушиваться к людям. И эта история совершенно реальная о том, как матери сообщили, что ее сын погиб вот недалеко от той деревни как раз, и когда она разрывала руками землю и нашла его. Все-таки она была рассказана, эта история, моим другом, соавтором Анатолием Верещагиным, в крайне обыденном тоне, то есть как будто бытовая история. Меня настолько поразила не сама история, в войну их было много, сколько вот тон, который вот, он обыденный был в тех местах, на Украине, под Бердянск, неважно где, по всей России. Смерть настолько стала обыденной в те времена, что и рассказывали через десятилетия точно так же. И вот я не уверен, что вот в эфире, в таком вечернем, уютном, потому что все это надо даже стоя вообще рассказывать. Но вы найдите, пожалуйста, в интернете «Руки матери». Это стихотворение вошло в книжку, быстро разошедшуюся, к сожалению, «Безымянный батальон» военной поэзии. Но есть в интернете так или иначе. На сайте «Осиянная Русь», osrash.ru, там у меня она точно есть с иллюстрацией и с описанием. У нас еще звоночек есть. Ну вот у нас есть первый призер. Так все-таки Женщина, мы сейчас что ответим на этот звоночек и Хорошо. поговорим уже про первые призы. Хорошо. Добрый вечер. Алло, здравствуйте. Ой, вы дозвонились к нам, как хорошо. Добрый вечер. Да, все-таки Добрый. я к вам пробилась. Упорная. Я очень этого хотела. Здравствуйте, Дмитрий, здравствуйте, Ирина. Здрасте. Я всегда с удовольствием смотрю «Вечер у камина». Жаль, не каждую среду. Потому что, на самом деле, интересно знакомиться с новыми людьми. Я скажу честно, никогда не слышала вашего имени. И сейчас вот вслушиваюсь в каждое слово, потому что, интересно все-таки узнать то, чего раньше не знала, особенно в поэзии. Так вот вопрос. Я, знаете, думала, как же сделать так, чтобы он был первый. Не получилось, не дозвонилась, вернее, не слышно меня было. Как сделать так, чтобы он был добрый и вкусный? Ну ладно, попробуем. Давайте. Моя дочь вчера писала сочинение на тему роль существительного, синтаксическая роль существительного в русском языке. И меня это навело на мысль, такой вопрос. Вот насколько ценно каждое слово в вашем творчестве, прежде чем вы преподносите его слушателям, зрителям и так далее, насколько вы истинно русский поэт, и назовите самое доброе свое стихотворение. Спасибо. Вот так. Спасибо. А вопрос-то, да, вопрос с благодарностью будет отвечать. Вопрос вот прямо претендует на то, чтобы быть самым вкусным. Во-первых, чертовски приятно услышать, что чьи-то дочери, чьи-то дети, значит, пишут сочинения на практически филологические темы, потому что у нас, выйдя на улицу, скажи слово синтаксис, там, можно, так сказать, в темном переулке и получить, так сказать, да. Вот. Сам ты синтаксис, там, это в лучшем случае тебе ответить. Поэтому, как говорят филологи, падежов не надо путать. Вот, но тем не менее, ценность слова, в принципе, об этом можно говорить бесконечно. Написаны тома, и переписаны тома, и диссертации, и книг, с Библии, наверное, начиная, потому что вначале было слово. Но мы привыкли говорить обыденно, всуе, величайшие вещи. Но слово ведь это не средство. Везде, в плотских цивилизациях, живущих плотскими мыслями, стремлениями, то есть, грубо говоря, желудком, слово – средство коммуникации, простой, передача какого-то контента. Вот я не люблю это слово, ну так вот уж, чтобы передача какого-то содержания, причем чисто информативного свойства. Тебе надо быть там-то, там-то, контракт на столько-то миллионов, там-то убытки, ты штраф, заплатишь что-то, приезжай туда-то, значит, поедем, напьемся там-то. В русском языке даже эти вещи оформлены совершенно по-другому, потому что русский язык настолько богат ассоциативно, здесь столько пласты культурные, трагические и великие, и победные, что все это не могло не отразиться в языке и в его тонкостях, которые
не нужен нашим СМИ, в основном не нужен нашим культурным властям, к сожалению, и тем более образовательным властям. Посмотрите, да, как выхолачивается. К этому мы еще вернемся, я надеюсь. Поэтому очень ценный вопрос, когда вот дочки пишут, мама наверняка еще заставляет в этом плане, имеет отношение к литературе, либо к русскому языку, это 100%. Вот, ну вот вы посмотрите, когда говорят, просят показать, а почему русский язык лучше? С некоторой обидой за другие. Я, как в том числе переводчик по одной из профессий с немецкого языка, у меня немецкий, английский, могу точно сказать, что перевод на русский язык практически всегда возвышает оригинал. Ну вот смотрите, когда расстреляли Николая II с семьей, да, что там было нацарапано на обоих в подвале в Ипатьевском? «Он war Belshazzar in der selbigen Zeit von seinen Knechten umgebracht». Дословно. «И был Валтасар в ту же ночь убит своими кнехтами, слугами». Теперь смотрите на русском. «В ту ночь, как теплилась заря, рабы зарезали царя». Да. Это не просто разница, это непреодолеваемая разница. То есть пропасть между смысловыми оттенками, который русский человек неосознанно выдает. Вот почему это колодец русского языка, из него черпать можно бесконечно. Там нет дна. Даже, кстати, слово «дно» во множественном числе только в русском языке есть. А вот сразу прям вот у Знаешь меня как? вопрос. Вот, дно на множественном числе. Вот, Дны. Дны, да, много вариантов. Донья. Донья. И чем больше черпаешь, тем больше остается. Вот почему русская поэзия и русская литература не просто великая, она величайшая, потому что только на русском языке можно выразить все оттенки человеческих страстей. У меня тогда вопрос. А не портят ли переводы нашу поэзию? Вот. Это вопрос с доньями, не с одним даже дном, а с некоторыми доньями. Кто самый переводимый поэт в мире? Ну, Пушкин, наверное. Нет. Или Есенин. Есенин, которого вообще нельзя перевести. Именно потому, что он писал, я как руководитель, как председатель отборочного жюри Международной литературной Есенинской премии «Русь махни крылами» уже много лет, уже говорю это совершенно как есениновед, можно сказать. Он вообще писал не по канонам. Невозможно перевести «Березовую водь», «Всхлипень зычный», там, «Сиреневую цветь». Это непереводимое, потому что это, как-то академик Львов Рогачевский, это мой любимый пример, ну сейчас как Лев Анинский примерно, так сказать, с таким литературным авторитетом, пенял молодому Сережу: «Сережа, кто так пишет? Опять я теплой грустью болен от овсяного ветерка, и на известку колоколен невольно крестится рука». Это запели тесаные дроги стихотворения. Во-первых, не рука, а рукой. Во-вторых, на икону нужно креститься, а не на колокольню, тем более не на известку. Вот так вот на запчасти пытался разобрать академик стихотворения. Но мы это все сразу понимаем, потому что поэт выбирает кратчайший путь к сердцу, как пуля. Это слово должно быть, в принципе, так сказать, как пуля. Это уже зависит от таланта, зависит от меткости, я так думаю. Ну вот в этом плане русское слово несет у нее особую ответственность у него, и оно несет особый смысл, особую силу. Иногда свинцовую, иногда легкое, как перышко, но оно неистребимо в принципе. И прежде всего, когда начинают бороться с Россией, борются с русским языком. Его загоняют в подпол. С ним и с носителями. А вас переводят? Да. Или вы сам занимаетесь переводами? Нет, переводить нужно только на родной язык. Это нельзя делать, даже если ты знаешь иностранный язык неплохо, потому что ты не сможешь вот дать родной. Ну, понимаете, это все равно, что вот протянуть ноги и вытянуть ноги. Вот человек, выучивший русский язык в совершенстве, он все равно где-то перепутает. Скажет, и он не поймет, почему смеются да, вокруг. Протянул ноги-то. У нас столько оттенков противоположных в одном и том же слове, особенно в неприличных. Там, что одним и тем же словом можно выразить противоположные совершенно действия, функции и эмоции. Одним и тем же. Это невозможно понять. Поэтому, чтобы понять русский язык, чтобы его черпать, здесь нужно родиться и настрадаться здесь. И счастливым быть здесь. На русском языке нужно плакать на русском языке в том числе, чтобы понимать русское слово, чтобы во всяком случае его использовать. Вот.
Кстати, там была еще одна часть вопроса, а то мы сейчас Ага. с тобой увлеклись. Увлеклись мы с Там, тобой, та- конечно. там еще спрашивали про какое самое доброе стихотворение. Да, самое Такое доброе было? стихотворение. И еще один претендент будет? Ну, В лице ну, может Дмитрия быть, самое доброе... Нет, это не вопрос, это стихотворение. Самое доброе стихотворение, я вот когда отвечал, я вдруг подумал, у меня есть стихотворение, которое почему-то композиторы много что берут, вообще почти все расхватано. Кстати, насчет того, кто слышал имя впервые, потому что наши исполнители не злоупотребляют фамилиями авторов. Вот тут звучит песня, там, Маршал, там, или Кобзон, или вот Пресняковы те же. А я Вот, думаю, теперь будут прислушиваться. может быть, да. Там «Милая», «Два черных лебедя скользят», там сколько певцов там раздирают там, из этих песен. Ну, чтобы автора назвать лишний раз. Не злоупотреблять. Вот давайте, может, попробуем как раз доброе. Да. Этим заканчивается стихотворением, тем более заканчивается книжка лирическая «Сердце на ладони». А поскольку поэзия всегда у меня практически минорная, да, лирика, она минорная все-таки. Вот стихотворение называется «Лунный ангел». Я его прямо с удовольствием, например, редко его читаю. Не вчитано, извините, что по книжке, но буду подглядывать. Снова жил натянут струны. Проведут по ним лучом, и слетает ангел лунный мне на правое плечо. Невесомый, словно ласка, весь купается в глазах. Зачарованная сказка и живые образа. Здесь внизу, во тьме вороньей, сам себя на казнь свезу. И звезда в ладонь уронит серебристую слезу. Ночи в пене, ночи в скрипе, а в рассвет приснится мне, серебро колодца выпив, спит журавль в тишине. Словно он в холодной сине, позабытый во дворе, из меня тревогу вынет по предутренней поре. Смотрит месяц златорунный, жизнь застыла, не течет. И целует ангел лунный мое правое плечо. Спасибо. Вот, во всяком случае, к вопросу, я думаю, подходит. Да. Я хотела бы еще затронуть одно направление вашего творчества, вашей деятельности. Есть один, ну так скажем, ребенок, который родился в творческом поиске. Я говорю сейчас о группе «Рядовой Дарин». Она есть, она существует, она продолжает радовать людей. Она Я вот тут немножко существует. У нас уже, правда, не первый год, но мы уже выпустили диск «Помирать так от любви». Его крутили на радио. Даже некоторое время, некоторые песни «Сотник» или там «Помирать так от любви», что-то еще. И вот, кстати говоря, первая песня, которая начался эфир, она как раз из этого диска. А ребята, то состав тот же самый? Главное, солист тот же самый, рыжий наш, да, рыжий на месте, все. Там, слава богу, все зарабатывают, подрабатывают по своим делам. Но когда нужно собраться, так сказать, свистать всех наверх, и группа, у нас гитаристы знают, бэк-вокалистки, то есть состав основной, он знает репертуар уже как облупленный, мы можем практически не репетировать. Вот. И вызывают, и там, где марш ВДВ, где там на 2 августа, где-то еще что-то, где-то военное. Но, слава богу, больше лирики стали спрашивать. Да, лирических песен у нас больше. Мы сейчас посмотрим один фрагмент песни. Я признаюсь, это одна из самых любимых песен, которая написана вами, которую исполняет «Рядовой Дарин». Атаман крученица друга потерял. Мира не предвидится, он отвоевал. Тянет страна холодом, зябко у костра. Не зажгутся золотом мертвые глаза. Не кручинься, атаман, жизнь обман и смерть обман. На плечах головушка, шашка на боку. Шашка легче перышка, выпьем до донышка. Выпьем, братцы, не сдадим врагу. Шашка легче перышка, выпьем до донышка. Выпьем, братцы, не сдадим врагу.
мы работаем в прямом эфире. Вы смотрите «Вечер у камина», телефоны прямого эфира. Вы сейчас увидите на своем экране и звоните нам, пока еще есть время. Потому что автор этой замечательной песни сегодня у нас в гостях. Дмитрий, скажите, пожалуйста, вот как родилась эта песня вообще, вот история? Потому что я знаю точно, что казаки считают, что это народная песня, и именно их, исконная. Да, это очень приятно, во-первых, мне слышать, потому что казаки поют. У нас даже есть целый диск выпущенный «Сестра моя Россия» с государственным ансамблем казачьей песни и пляски «Казачий курень» в свое время. И там они тоже, атаман, да, тоже поют. Это вообще первая песня. Мне так приятно, что, так сказать, увидеть и вот этот клип, снятый на киностудии имени Горького в свое время, и Дима Молчанов во всей своей красе, то есть рыжий тот самый, да, солист. Но песня вообще, это вообще первая. То есть если первые такие песни на диске, которые вышли отдельным диском, были с Пресняковым, с Владимиром Петровичем, То есть мужские это песни. первые стихи, положенные на музыку? А это были вообще первые стихи, причем это, я как сейчас помню. Юра Мамочка, вот автор музыки, звонит мне и говорит: у меня для тебя хорошие новости. Ну, я там обрадовался, думаю, какие-то новости, значит, приезжай. Я приехал в квартирку, значит, говорю: новости, где? Он говорит: новость, ты бутылку взял с собой? Ну, тут недалеко, в общем. И думал, что-то сейчас будет торжественно. Все поставили бутылку, там небольшую закуску. Снеть. Он говорит: вот такая новость. Я песню написал. Ну, твои стихи только, знаешь, я там кое-что подправил. Вот, посмотри. Он вычеркнул вообще все, что только было, и заменил и размер, и слог, и рифмы, и вообще смысл. Песня получилась какая-то вообще другая. Там, может, слово «атаман» только осталось. Я говорю: нет, погоди, вот прежде чем, давай пока не наливай, давай это выясним. Говорит: ну так лучше поется. Вот смотри, и на гитаре, значит, наиграл. Я говорю: нет, давай мы вот на другую песню, а вот это давай мы-ка вернем. И мы все вернули, но застряли на одном моменте. Потому что там есть слова, строчка «Выпью дон до донышка». А это у меня такая реминисценция с Блоком, потому что есть у него «Стихия России». Там, если помнишь, не видать там княжьего стяга, шеломами не черпают шеломами дон, и красивая внучка варяга не клянет половецкий полон. И вот шеломами дон, где-то, видимо, на подсознании, вот выпьем дон до донышка. Вот так это у меня, значит, сублимировалось вот в это. Но не было вот никак рифмы, донышко, нельзя было это убирать. И мы долго... И вот тут бутылка помогла. Потому что под конец все-таки как-то перышко, шашка легче перышка. Все выстроилось, песня написалась. Мы уже через 2 дня уже записывали ее в студии. А вообще, чтобы создать такие красивые песни, вот мне кажется, даже я не ради похвалы, а вот мое чисто восприятие. Нет, чего же, мне кажется, говорите. Нравится. Ну, я считаю, что это вот уже к категории шедевров относится, потому что действительно это, если народ говорит, что это народное, я могу это говорить, потому что у меня родственники живут в Новочеркасске, в станице Донского казачества. Я время от времени туда приезжаю, и у меня друг, который настоящий донской кривянский казак, вот он песню поет с удовольствием. Вот. Так я к чему говорю-то? Чтобы создать такие народные, действительно, в хорошем смысле этого слова песни, допинг всегда нужен? Это не допинг. Это, если, так сказать, гастрономический экскорт. Значит, допинг – это вдохновение, оно от допинга не зависит. Зависит работоспособность, зависит там выносливость. Но само рождение, оно с допингом никак не связано. Это заказ. Если есть заказ оттуда, значит, потом надо доработать, подработать, может быть, с допингом, но это вторично. А когда вот есть заказ, может быть, это всегда вот сердечная привязанность. Если протянулась ниточка к чему-то, к слову, к событию, к человеку, в конце концов, к природе, к окружающей, ну, по-разному бывает. Вот, к примеру, если есть время еще. Я вот ехал как-то на поезде и гляжу, мужик куда-то, а ведь у нас такая необъять из окна. А я всю Россию, наверное, в поездах объездил. И вот и стоит мужик наш, вот такой, бородатый, и просто смотрит. Ничего не делает. И там где-то кто-то ходит, какие-то телеги, а вот он ничего не делает. И вот родился маленькой зарисовкой, даже не стихотворение.
Как же она там начинается-то? Не с жары желтела осень. Взял вдруг шапку, бросил озимь, чуть подвыпивший мужик. Не с жары желтела осень, а под журавлиный крик. Знать, чего-то расходилось, знать, чего-то разошлось, сердце русском неостылым, застучавшим в кривь и в кость. Бородой неопрятный, поцарапав небеса, он слезы свои не прятал, молча слушал голоса. Лишь когда с небесной стыни клина кончился надрыв, он побрел себе России, шапку в поле позабыв. Так что по-разному бывает. У нас звонок есть. Добрый вечер. Мы слушаем вас. Алло. Здравствуйте. Как вас зовут? Добрый вечер. Меня зовут Эльвира Евгеньевна. Эльвира Евгеньевна. И у меня вопрос к Дмитрию. Дмитрий, а вы помните свое первое произведение? Это было стихотворение или проза? И сколько вам было лет? Ну вот, спасибо за вопрос. Произведениями то, что писалось в детстве там, или в юности, это назвать, конечно, сложно. Но перо всегда стремилось что-то что-то написать. И я потом и в армии писал статьи, успевал как-то там, значит, и стал даже членом Союза военных журналистов в свое время, потом членом Союза журналистов. Но я помню первую статью, которая вышла, моя журналистская, там где-то в «Красной звезде». Я до сих пор не могу забыть, как я стоял на Кутузовском проспекте, это еще был 80-е годы, это еще до армии даже был. И меня удивляло, почему люди не толпятся вокруг, а стенды стояли вот с разными газетами. Я же написал, это же моя... Ну почему же? И так хожу полчаса, час, и никто не подходит, никто не читает. И вот, думаю, может быть, за руку, может быть, какой-то повод. Ты читал вот последнее, допустим, да? Вот, это ж... Я тогда уже начал подозревать, что слава дело непростое, и, значит, трудиться нужно гораздо больше. А вот первая не статья, а первое художественное произведение, вот, поэтическое, во всяком случае, я думаю, что это какой-нибудь из тех, которое вошло в сборник «Черный ангел», который выпускался «Молодой гвардией». Это мой первый поэтический сборник, или почти первый, не считая технический. И, может быть, стихотворение «Черный ангел», которую я сейчас уже вряд ли воспроизведу, может быть, оно было одним из первых. Но сборник, я бы не стал сейчас бы его издавать, но оттуда песен почему-то взяли больше всего, хотя он, вот, так сказать, далеко, может быть, несовершенен. Но поскольку он так называется, то пусть считается стихотворение «Черный ангел» первым, так сказать, оно титульное того сборника первого. Да, а я уже взяла в руки призы, потому что время, к сожалению, имеет такую тенденцию заканчиваться. Так мы же еще не начинали. Ну вот, оно так быстротечно. Пришло время нам очень быстро распределить. Итак, у нас сегодня была небольшая викторина, и мы должны выбрать первого дозвонившегося. Ну тут понятно, да? Какой приз первый дозвонившийся у нас получит? Потому что операторы там должны фиксировать все звонки. Я думаю, что так оно и есть. Да. Первому дозвонившемуся вы подарите... Значит, я думаю, что пусть так и идет. Книга, диск, билеты. Так, книга. «Осиянная Русь» книга. Это первый приз, и он уже завтра, я думаю, обретет своего хозяина. Дальше у нас был самый быстрый вопрос. Да. Да, это у нас девушка, наверное, которая звонила 2 раза, да? Вот девушка, которая звонила, я уже не знаю сколько раз, но у которой дочка пишет сочинение насчет синтаксиса существительных, то я вот хотел бы вот билеты как раз, чтобы они с дочкой, вкусный. Он и самый вкусный, и самый первый, как угодно, чтобы это второй ряд, второе, третье места по приглашению, они будут ждать вас, чтобы именно с дочкой как раз они пришли на этот концерт. Можно так вот? Можно, сделать? конечно. Все призы Спасибо. будут находиться у нас на телеканале Видное ТВ. Телефоны знаете, звоните и договаривайтесь с нашими операторами, как вы заберете все то, что вам подарил Дмитрий Дарин. И вопрос у нас был за самый добрый вопрос. Это диск. За самый добрый вопрос, на ваше усмотрение уже. Они все были не злые, слава богу. Не злые были совсем, Да, все были не злые. Ох, можно я подумаю немножко, потому что я что-то растерялась. Я же говорю, усматривайте. Мне нужно будет воспроизвести в памяти все вопросы, если вы мне доверяете. Может быть, надо соединить какие-то Может быть, надо призы. соединить. Может, книга с диском. Ну, тогда это пусть будет небольшой интригой нашей программы. Да. Когда наша программа начиналась, вы посмотрели на меня и сказали:
надо было мне одеться как-то несколько по-другому, Ну, по-домашнему. конечно, да. Смутило немножко. Мой Уют, домашний все такой уютные, вид. камин горит, да. Да. Так вот, Хорошо. для того, чтобы Так. вы все время чувствовали себя уютно в нашей студии, если наши встречи будут продолжаться... Да нет, все гораздо проще. У вас теперь будут точно такие же теплые домашние носки от Вот. нашей программы «Вечер у Вот, камина». спасибо. Тем более холода на подходе. Ну вот прямо... Пусть они греют вас. Да. Вот поэт больным ходить не должен. Может, голодным, может быть, холодным, но не больным. Вот это спасибо за подарок. Ноги будут в тепле. И вам спасибо большое, что нашли время, приехали к нам в Видное на прямой эфир. Я очень надеюсь, что это будет не последний, тем более, что звонков было много. Я думаю, что Зовите. мы не успели ответить на все звонки. Уважаемые наши телезрители, не расстраивайтесь. Мы обязательно еще раз пригласим Дмитрия Дарина к нам на вечер у камина. А на этом мы с вами прощаемся и желаем вам, чтобы ваш вечер был теплым и добрым. Увидимся. Удачной недели.